слово предоставляется Дорошкевичу Александру Николаевичу, директор музея колоколов Руси. Это опять Сергей Посад у нас. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Сейчас, пожалуйста, презентацию. Так, тема моей презентации. Феномен выставочного зала «Колокола Руси» как центра развития различных видов туризма. Мы, во-первых, очень признательны и благодарны организаторам этого великолепного мероприятия, потому что мы впервые на столь представительном форуме. И это была великолепная возможность познакомиться с разными направлениями семейного предпринимательства, семейного бизнеса. И вот здесь мы увидели огромный потенциал. Это прежде всего касается нашей деятельности. Я сейчас немножко расскажу про то, чем мы занимаемся, и тот практический интерес, который может касаться буквально каждого. Дело в том, что многие, увидев, услышав наши колокола, наверняка подумали, что звук колокола интересно и здорово. Но здесь огромный потенциал скрывается. И вот я сейчас хотел бы кратко рассказать сначала, во-первых, про наш зал, а потом про то, как мы можем взаимодействовать и как мы можем друг другу помогать, используя волшебные возможности звука. Итак, прежде всего, мы находимся в Сергеевом Посаде, улица Дружбы, дом 14А. Одна из самых непростых задач, с которой мы столкнулись изначально, это поиск помещения. Моя супруга провела просто титаническую работу, перелопатила огромное количество сайтов, различных поисковиков, для того, чтобы мы смогли найти то помещение, где сейчас находимся. А задача была очень простая. Нам нужно такое помещение, где бы мы могли звонить всегда, когда хотим, с момента открытия и до момента закрытия. Поэтому сейчас мы такое помещение нашли, мы там находимся. Это с 9 утра и до 10 вечера мы можем звонить и никому при этом мешать не будем. У нас нет по соседству офисов, у нас нет по соседству жилых помещений. Это плюс, но есть и минус. Это чердак торгового центра. Да, к сожалению, вот это звучит, по факту это так. Безусловно, помещение достаточно на данный момент для размещения экспозиции. Акустические свойства далеки от совершенства, поэтому, немножко забегая вперед, одна из потребностей, в чем бы потребовалась бы поддержка. Все-таки по факту, как оказалось, это очень интересная экспозиция, которая у нас есть. Мы сейчас входим в первую пятерку достопримечательностей Сергеевого Посада. Это некий такой бриллиантик, но им нужна достойная оправа. То есть должно быть достойное помещение, где можно было бы не только расставить инструменты, но чтобы они могли достойно проявить свои акустические свойства, чтобы каждый пришедший мог насладиться их звучанием. Многие помещения пришлось отбросить, потому что подвесные потолки, какие-то гипсокартоновые стены, а когда начинает звучать мощный инструмент, это все начинает также мощно вибрировать. И никакой красоты нет. Сейчас есть каменные стены, каменный потолок, но акустические свойства далеки от совершенства. А мы в настоящий момент являемся единственной в мире экспозицией, которая позволяет получить целостное впечатление о феномене колокола. Это интересно с познавательной точки зрения для всех, начиная от малого и до великого. Несколько таких фраз, которые, скажем так, будут актуальны для нашего музея. Прежде всего, мы работаем даже тогда, когда другие музеи спят. То есть, как вы уже поняли, до 10 вечера мы работаем. Мало кто может себе позволить, особенно в государственных музеях. Второе. Все экспонаты у нас действующие. Это полностью интерактивная экспозиция. И для взрослых, и для детей это радость. Это радость общения, соприкоснуться с живым. Дети, взрослые, по окончании экскурсии выбирают понравившийся инструмент и могут позвонить, напитаться звуком и тем самым проявить свое здоровье. Наш музей соответствует целям лечебно-оздоровительного туризма. Это означает, что после экскурсии каждый из вас будет чуточку здоровее. Потому что акустические свойства этих инструментов, они меняют в положительную сторону структуру крови, эритроциты, лейкоциты, и много. Здесь с научной точки зрения можно многое сказать. Но вывод один – вы станете здоровее. Мы входим в гильдию предприятий
туристской индустрии при торгово-промышленной палате Сергиево-Посадского района Московской области. И что интересно, эта экспозиция будет в равной степени интересна для всех, включая инвалидов, включая слабослышащих, глухих. Поэтому поначалу, когда идет экскурсия, нам необходим, конечно, переводчик жестового языка, это уже нормальная практика, но как только начинают звучать инструменты, никакие переводчики больше не нужны. Каждый прекрасно все это чувствует. Теперь вот хотелось бы обратить внимание на то, какие виды туризма мы поддерживаем. Вот, мы сначала, когда создали этот выставочный зал, не предполагали, что здесь есть такой потенциал, что он сокрыт. Но по мере того, как мы стали раскрывать этот потенциал, вдруг выяснилось, что, оказывается, мы можем фактически взаимодействовать с любыми видами, разными видами туризма, за исключением пляжного и гастрономического. Ну вот, в качестве подтверждения сказанному, экскурсионный туризм. Эти экскурсии познавательные, интересные для всех, потому что мы имеем возможность каждому дать услышать и узнать все эти инструменты, с чего начиналось. Вот человек, пришедший к нам, получает целостное впечатление о феномене колокола. И уходя после посещения нашего выставочного зала, он скажет: да, я знаю теперь, что такое феномен колокола, я слышал вот все, что касается этой темы. Древние сигнальные инструменты, пилы, каменные, деревянные, металлические, тимпанообразные колокола, плоские колокола, настроенные на частоты музыкальные, как звонится из бил, и терапевтические инструменты, лечебные. И он скажет: да, я это уже слышал, я уже знаю об этом. Школьно-образовательный туризм. Детишки, начиная со 2-3 класса, в рамках школьной программы, в школе они изучают теоретические аспекты, к нам приходят, получают практику. И все это вживую. Соответственно, разработаны программы для разных классов. Лечебно-оздоровительный туризм. У нас создан кабинет биотерапии, в котором мы имеем возможность провести диагностику и провести коррекцию, оздоровительные сеансы, используя акустические вибрации, которые излучаются билами, настроены на биоэффективные частоты. Некоторые из них представлены сегодня на нашем стенде. Биотерапия – это новое направление в звукотерапии. Я являюсь его автором. В 2012 году оно создано. В настоящее время оно признано и в научных кругах, и в среде музыкальных терапевтов. Я являюсь членом Ассоциации музыкальных психологов, психотерапевтов. Вот буквально 3 ноября состоялась очередная научная конференция, уже 15-я по счету, где я эту тему раскрывал. Признаны, в том числе, экспертами в области музыкальной терапии нашей страны, зарубежья. Кабинет биотерапии. И плюс еще, кстати, 5 кабинетов биотерапии есть уже у наших партнеров, у наших представителей по стране. Вся информация представлена на сайте. То есть, приходя, взаимодействуя с этим удивительным по своим акустическим свойствам инструментом, вы преображаетесь. Весь информационный шум из головы исчезает. Вы наконец-то можете оказаться в состоянии гармонии, неги, блаженства. Запоминайте это состояние, и в дальнейшем вы имеете возможность в любой момент времени восстановить это состояние по памяти. Поэтому все, кто имел возможность даже вот в рамках этой замечательной выставки форума послушать, прочувствовать на себе, навсегда запомнит состояние, всегда сможете себе его воспроизвести. Проводим различные типы диагностики, выявляем первопричины, подбираем соответствующие инструменты, и это вот, пожалуйста, приводит к оздоровлению. Концертная деятельность. Более 100 различных мероприятий. Я уже назвал Филраш. Вот буквально 1 ноября мы вернулись из Ижевска, открывали чемпионат Европы по дзюдо. Представляете, когда президент Федерации Европейской по дзюдо открывает этот чемпионат мира открытым, и в этот момент начинает звучать наша басовая била, настроена на священный звук «Ом», у всех мурашки бегут по телу. Это очень сильное, мощное воздействие, это праздник. Поэтому вот эти наши инструменты позволяют проводить вот такие яркие мероприятия. Также вот фестивальный туризм, я уже частично о нем упомянул. Участие в различных торжествах, это позволяет привнести изюминку, неповторимые ощущения и запоминается навсегда. То есть самые яркие моменты в жизни человека можно зафиксировать с помощью колоколов. Это праздник, это чудо.
Детский туризм. Например, новогоднее представление. Дед Мороз, Снегурочка. Очень сложно придумать что-то принципиально новое. Нам это удалось, потому что мы привнесли в это замечательное действо колокола. И поэтому поначалу, знаете, приходили один ребенок, один взрослый. Это было в 2015 году, впервые мы начали этот проект. Сейчас нам приходит один ребенок и 2-3 взрослых. Мы сначала удивлялись, спрашиваем, а куда столько сопровождающих? А нам тоже интересно, нам рассказали, что здесь так здорово. И теперь мы вынуждены были скорректировать свой сценарий для того, чтобы и детей, и взрослых вовлечь вот в этот увлекательный процесс. Так, сувенирная продукция и так далее. Так вот, значит, чем мы можем быть вообще интересны и как мы можем взаимодействовать? Вот великолепные представители семейного предпринимательства, семейного бизнеса. Обратите внимание, вот, допустим, даже кто-то пряники делает, кто-то выпекает хлеб. Мы стали обращать внимание, почему? Вот наши знакомые пекут дома у себя хлеб. Но как только они стали прозванивать тесто, хлеб стал вкуснее. Он стал быстрее подниматься. Мы так задумали, ну это что-то интересное. И они теперь с этим делом вообще никогда не расстаются. Можно, то есть я к чему это? Я к тому, что даже если вы думаете, что на первый взгляд, ну какая может быть связь между тем, чем мы занимаемся, я имею в виду каждого из вас, и, допустим, колоколами. На первый взгляд никакой, но поверьте, значит, мы эксперты в этой области. Мы можем вам подсказать, как можно применять удивительные возможности звука непосредственно в вашей деятельности. Это может быть не только работа с конкретными материалами, веществами, при изготовлении. Мы можем вам помочь даже формировать событийный план, используя удивительные возможности, потому что колокола являются мощнейшим музыкальным форм. И вы за короткий промежуток времени можете запустить и проявить в нашей физической реальности ваши самые сокровенные устремления. Поэтому я бы так, заканчивая свое выступление, хотел бы предложить всем не спешить, так сказать, ну, слушая, так сказать, отходить от нашего постоянно, от наших колоколов, а как минимум немножко пообщаться и поинтересоваться. А вот в нашей деятельности, в нашем семейном предпринимательстве, в нашем семейном бизнесе, как можно применить эти удивительные возможности звука? И я больше чем уверен, что мы сможем найти эти удивительные возможности для применения и для сотрудничества. Благодарю вас всех за внимание. Если есть вопросы, готов ответить. Спасибо, Александр Николаевич.